Всем привет! Тема сегодняшнего урока – это переходное время глагола, а успалы келер шаг. Данное время используется для обозначения действий, которые совершаются обычно или всегда, а также для действий, которые совершатся в будущем. То есть они точно совершатся со стопроцентной гарантией, и говорящий в этих действиях уверен. Способ образования данного времени следующий. К основе глагола прибавляются суффиксы а, е и кратко, и дальше прибавляются личные окончания. Но в первом лице используется только окончание мен, а также в третьем лице ол и олар уже используется окончание д. Это надо иметь в виду, так как в отличие от личных окончаний здесь имеются некоторые отличия. И здесь нужно запомнить, что от личных окончаний данное окончание отличается только в первом лице и в третьем. Итак, теперь давайте разберемся, когда и какой суффикс прибавляется к основе глагола. Суффикс «а» прибавляется к основе глагола, если слово твердое, как в следующих примерах. У нас глагол «бар» – это «иди», слово твердое, поэтому и прибавляется суффикс «а». Получается, в переходном времени глагол «бару» будет иметь форму «бара». Также и следующий глагол «жаз» – «пиши» будет иметь форму переходного времени «жаза». И также пример «ал», который переводится как «бери». В переходном времени данный глагол будет иметь форму «ала». Далее переходим к суффиксу «е». Данный суффикс прибавляется к основе глагола, если слово мягкое, как в следующих примерах. Глагол «кель», слово мягкое, переводится «приходи», значит сюда нужно прибавить суффикс «е». Получается, переходное время глагола будет звучать как «келе». Также глагол «кыр», «входи» будет иметь форму «кыре», так как это слово мягкое. И суффикс «и» краткое прибавляется к основе глагола, если слово заканчивается на гласную букву, как в следующих примерах. Глагол «сөйле» – «говори» оканчивается на гласную «е», поэтому и прибавляется суффикс «и» краткое. В переходном времени данный глагол будет иметь форму «сөйлей». Теперь переходим к разбору примеров. Первый пример «я говорю». Здесь имеется в виду, что это как привычка обычная, то есть каждый день мы говорим с вами. Используется глагол «сөйле», в данном случае мы прибавляем к основе глагола суффикс «и» краткое и окончание первого лица «мен», так как слово мягкое. Получается, предложение звучит «мен сөйлеймін». То есть я говорю. В данном случае это имеется в виду как привычка, то есть мы каждый день разговариваем. Обычно я говорю. Следующий пример. Ты пишешь. Используется глагол «жаз», слово твердое, поэтому в данном случае мы прибавляем к основе глагола суффикс «а» и личные окончания второго лица «сен». Получается «сен жазасн». Ты пишешь обычно. Следующий пример. Они в Алматы живут, то есть это их постоянное место жительства. В данном случае мы используем глагол «тур», слово твердое, поэтому мы к нему прибавляем суффикс «а». И также прибавляем окончание третьего лица, в данном случае «д». Твердое «д», так как слово «тур» тоже твердое. И предложение звучит «Олар Алматыда турады». Четвертый пример. Я пью чай. Обычно. В данном случае имеется в виду, что это как привычка. Мен чай ищемын. Так как глагол «ишу» мягкий, в данном случае мы прибавляем суффикс «е» и окончание первого лица «мен», так как слово тоже мягкое. Получается, предложение звучит «мен чай ищемын». И также переходим к следующему примеру. В данном случае мы можем использовать переходное время глагола как будущее время. Но только в том случае, если мы в результате действия уверены на 100%. Допустим, если мы хотим сказать, что дети завтра сдают тест, и мы в этом 100% уверены, то мы можем использовать переходное время глагола. И предложение будет звучать следующим образом. Балалар ертен тест тапсарады. В данном случае мы используем глагол тапсару. Глагол твердый, поэтому к основе глагола мы прибавляем суффикс «а» и окончание третьего лица «д». Так как балалар мы можем заменить местоимением олар, то есть балалар это они. И предложение звучит балалар ертен тест тапсарады. И также в следующем примере. Мы завтра в кино пойдем. Допустим, у нас куплены уже билеты на завтрашний сеанс, и мы в этом 100% уверены, что мы завтра точно пойдем в кино. В данном случае мы можем использовать также переходное время глагола. И предложение будет звучать следующим образом. Біз ертен киноға барамыз. В данном случае мы используем глагол бару, глагол твердый, поэтому к основе глагола мы прибавляем суффикс «а». И далее идут уже окончания множественного числа. И предложение звучит «біз ертен киноға барамыз». Ну а на этом у меня все. Большое спасибо за просмотр и увидимся в следующем уроке.